皆さん、こんにちは。アリョーナです。今日はおしゃべり動画なんですけど、今日はまた私の母親がしゃべります。なんか最近動画作ったばかりの感じもするんですけれども、なんと私の母が最後にこのチャンネルに出演してくれたのがおそらく9月ぐらいですよね。あの初来日時のお母さんが、日本でびっくりしたことについてお話したんですけど、おかげさまでですね、その動画が大人気で、今私のチャンネルで第2位になってますね。あの2番目に人気な動画なんですけど、多分これからもっと伸びて1位になるんじゃないかなと思います。はい、あの私の母やるなって、あのすごい誇らしい気分になっています。で、今回のテーマなんですけど、今回は本当に定番の定番です。はい、外国人から見た日本のトイレについて、今日はお母さんの方からあのいろいろとですねお話を聞きたいと思うんですけど、まずは私の方からちょっと導入ということでおしゃべりしてからお母さんに代わりたいと思います。まあこれは多分皆さんもよくご存知かと思うんですけど、やはりですね、世界の人から見て日本のトイレって驚くもんです。はい、なんで驚くかというと、まあ、いろんな理由があって、日本のトイレが本当に異常に綺麗だとか、匂いがしないとか、あとは最近で言うとやはりあちこちにウォシュレットがあったりとか、あれボタンどこ押せばいいんやろとかさ、逆に困ってしまうこともあるかと思うんですけど、とにかくですね、結構前からあのそうだし今もそうだと思うんですけど、まあ日本でびっくりしたことについて話すときに一番よく取り上げられているかもしれません。日本のトイレって面白いねとか、びっくりしたねとか、はい、っていうのがあるかと思うんですけど、私自身の体験を話しますと、もちろんびっくりしました。それは他の外国人と同じように、え、めっちゃ綺麗じゃない、え、待って、これどこ押せばいいのって。で、こっちは日本語ちゃんと読めるのに、日本語読めない方から見てどうなんだろうって思ったりする時もあって、ですが自分自身もね、最近はもうやっと慣れて、あ、よし、私やっぱり日本の生活に慣れたわって思った瞬間があって、今まではたまにですけど、あの恥ずかしいながらも、なんとトイレの流し方がわからないっていう時があったりしました。なんかトイレによって違いません？あの、なんでしょう、自動で流れるところがあればさ、後ろにこうちょっと持ち上げるなんかレバーみたいなやつがあったりとか、ボタン式があったりとかさ、センサー式があったりとかさ、なんか流し方がいろんなパターンありすぎて、私は多分日本で暮らし始めて最初の多分 4,5 年ぐらい、あのたまに流し方のわからないトイレに会うことはありました。もうめっちゃ恥ずかしくて、だって流さずにどこにも行けないし、でも時間もあるしどうしようみたいな。皆さんはこのようなことで困ったことってありませんか？多分日本人の皆さんでもある人はあるんじゃないかなと思います。はい、でもう一つ、あの私から話しておきたいポイントは、それはですね、あの日本のトイレに慣れちゃいけないというポイントです。はい、最初はもちろん感動して、日本のトイレっていいね、便利、綺麗、いいねって思うんですけど、いざ日本を出て海外に行くと痛い目に遭いますね。皆さんもそれよく言うんですよね。これは多分一番日本人の皆さんから見て、まあ、海外をちょっと不便だと思う理由だと思うんですけど、本当にちょっとトイレがあんまり綺麗じゃないとか、そもそもあんまりないとか、あの有料だったりとか、そういったようなところに日本人の皆さんが海外でびっくりすることが多いかと思うんですけど、それはですね、日本に長くいる外国人の私たちも全く同じです。日本の綺麗でどこでも使える完璧なトイレに慣れてしまうと、もう海外に行くと、え、こんなトイレでいいんですかみたいな。はい、まあ、ただ私自身はここ1年ずっと山に登ってるので、もうね、トイレはできればいいもんだとは一応思ってはいるんですね。まあだけどそれでもですね、やっぱり山行く時は覚悟を決めています。ここは山だから、確かにトイレはまあ、あのデパートとは違うかもしれないけれども、
作ってくださった方、そこを管理してくださった方、本当にありがとうございますっていつも思うんですね。その山でしっかりと携帯トイレを持たずに普通のトイレ利用できるのって本当にありがたいことですので、まあ山のトイレについては何とも思わないけど、下界でやっぱり汚いトイレがあると、なんでみたいな感じになってしまいます。まあ、というわけでそういう部分は日本人の皆さんとおそらく全く同じなんじゃないかなと思います。では早速ですが、早速ではないね、お母さんに代わります。 Здравствуйте, дорогие подписчики! С вами снова я, мама Алина. Сегодня я хочу затронуть тему, которую освещали уже многие блогеры, а также туристы-путешествующие по Японии. Об этом не раз упоминала я. Но сегодня хочу остановиться на этом более подробно. Эта тема – японский туалет. Я уже об этом говорила и повторюсь, что очень нравится о том, что японский народ заботится о своих гражданах. Все, абсолютно все туалеты в Японии бесплатны. Будь то парк, улица, просто торговый центр, кафе, либо железнодорожная станция, все бесплатные. То есть правительство заботится о своих, о здоровье своих граждан и не извлекает из этого коммерческой выгоды. Поразило, конечно, как и в целом по Японии, это чистота японских туалетов. Все очень стерильно, как будто бы там каждые 5 минут убираться. Везде есть вентиляция. Мы даже не заходили в обычный туалет. Понятно, он простой, там нет вот этих вот кнопок, чего нет. Но, тем не менее, там тоже чисто. То есть это говорит о том, что там тоже нет. А вот когда мы были в Европе, там, конечно, меня просто поразило, даже у нас такого нет. Туалеты очень грязные, запах, бумажки валяются. Впечатление, что туда вообще обычки не заходят. Конечно, поразило, я об этом много слышала, что японские туалеты – это как компьютер какой-то. Обилие вот этих вот кнопочек. Есть кнопка «Белый шум», которая заглушает какие-то там звуки, которые не хотелось бы, чтобы кто-то слышал. Из-за того, что даже будто в туалетах была классическая музыка. Ну, либо там звучание воды. Ну, очень интересно, конечно. Функция. Есть также функция душа и биде для женщин. Вода тоже в некоторых туалетах регулируется. Есть холодная, есть теплая. Очень понравилось то, что в некоторых туалетах, да, в многих туалетах, крышка с подогревом. То есть любое время года ты можешь зайти и ты там не замерзнешь. В некоторых туалетах еще была функция освежителя воздуха. Где-то автоматически срабатывает, где-то нужно нажать для более интенсивного освежения. Но в принципе запаха в туалетах нигде мы не почувствовали, нигде. Алина заметила, что, говорит, ты видела, говорит, наверху везде, говорит, вытяжка есть. Я как бы не обратила внимания, но просто заметила то, что все стерильно и запаха нет. А в одном из туалетов, когда мы заходили в ресторане, Ира даже испугалась. Была такая функция, автоматически крышка открывалась, закрывалась. Она зашла, когда она зашла туда, она открылась, она завизжала просто от страха. Пришла нам рассказывает, и мы туда все нужно пошли смотреть. Очень забавно было. Удобно еще то, что во многих туалетах есть сиденье для младенца. То есть если мама с ребеночком зашла, она может его туда присадить, и у нее руки свободны. Отдельная тема – это туалеты в торговых центрах и в отелях. Там просто какой-то дизайнерский ремонт. Во многих было зелень, цветы. И еще даже мне понравилось то, что у нас такого, конечно, нет. Это туалетные столики для женщин. Стульчики, столики, зеркала, где женщина может подкраситься, как говорят у нас, припудрить носик, причесаться. Вот. У нас такого нет. Обычно это женщина делает просто перед умывальником.
висит зеркало, и там все эти дела делают. А еще мне в одном из ресторанов понравился туалет, где висела инструкция по пользованию туалетом. Я ее даже сфотографировала. Я слышала, что в Японии есть такие унитазы, с помощью которых можно сдать анализы и сразу же по интернету отправить их в медицинский центр. Это, конечно, очень здорово. Нам бы так. А еще мои тети, впечатлившись японскими унитазами, очень захотела себе домой такой. И когда мы зашли в один из магазинов бытовой техники, она увидела эти крышки на витрине. Вы не представляете, она бегала от одной к другой и не знала, какую купить. И уже готова была покупать, но мы ее соленое отговорили, потому что эта крышка же не подойдет на ее унитаз. А покупать унитаз и везти его в самолете, ну, как. Вот. Ну, а вообще, я еще читала, что японская фирма Toto поставляет в некоторые страны мира свои унитазы. Очень хотелось бы, чтобы они были и в России. Возможно, они где-то и есть, но я, например, не встречала. Наверное, бы я себе такой приобрела и домой. Так вот нас впечатлили японские туалеты. И недаром об этом много говорят, много пишут. И я немножко завидую, наверное, вам, что вот у вас так это все устроено. Бесплатно, чисто, комфортно, современно. На этом сегодня все. До свидания, дорогие подписчики. Bye-bye. Hi. 母の話はいかがでしたか？私からちょっと追加しておくと、一瞬だけお母さんがおばさんって言ってるんですけど、私のおばあちゃんとお母さんのお母さんの、妹さん、確か大おばですよね。その大おばが私の卒業式の時に日本に来たことあるんですけど、まあ、結構やっぱり日本の特にウォシュレットに感動してて、本当にね、買おうとしたんですよ。で、実言うと私自身はウォシュレットを使ったり使わなかったりしてるんですけど、大おばが気に入りすぎて、なんかね、もうずっと私のこの部屋、ずっとウォシュレットの音ばっか聞こえてて、すごい面白かった。こんなに利用するんだ。いや、これウォシュレットを使うためにトイレに行ってるんじゃないかって思うくらいに、なんかトイレに行く頻度がすごくて、本当に大葉がすごい気に入っていたみたいですね。はい。で、もう一つ、ですね、ちゃんとロシアにも、ちょっと発音ごめんなさい、覚えてないね。確か難しかったんですよね。A 文字で書くと TOTO なんだけど、日本語だったら何トートだったっけ、その会社の代理店はちゃんとモスクワにあって、一応モスクワで、日本のウォシュレットを買うことは確実にできます。電圧も確かね、日本とロシアだと違うんですけど、向こうで売ってるのは、向こうの電圧に合ったものになっているはずです。なので一応お母さんとか大葉とかにプレゼントで日本のウォシュレット買うことは可能です。まあ、今度、誕生日プレゼントのアイデアがなければ、ウォシュレットでもあげようかなと思います。はい。というわけで、今日の動画をこの辺りまでにしたいと思います。はい。皆さんのコメントお待ちしております。最後まで見てくださって本当にありがとうございました。また次の動画でもお会いしましょう。では、バイバイ。バイバイ。そう、今日はね、ラウンドライト使ってない。自然光です。けど明かり上げてるからちょっと顔飛んでるね。でもね、手がやっぱり顔より、わかりますか？色違いますよね。はい。では。